Желудь, как посмел ты охотиться на наших землях? Накрытые камни. Исконная территория грозового племени. С завтрашнего дня, коготь, здесь будем охотиться мы, коты речного племени. Да, вы плаваете, как бобры, но никогда ни ты сам, ни твои воины не будут хозяйничать в нашем лесу. Скорей, кисточка, беги! Коготь, надо отступать. Воинов речного племени слишком много. Нет, Ярохвост. Грозовое племя не сдается. Это наша территория. Всем грозовым котам известна твоя храбрость, Коготь, но мы не можем допустить больших потерь. Синяя звезда не рассчитывала, что ее воители встретятся с таким количеством врагов. У нас еще будет возможность отомстить за сегодняшнее поражение. Отходим, грозовое племя, отходим! Как там кисточка? Раны ее глубоки, синяя звезда. Но она молода и сильна, и быстро поправится. А остальные? Тоже. Нам повезло. На этот раз мы не потеряли ни одного воина. Ты очень хорошая целительница. Меня очень беспокоит сегодняшнее поражение. С тех пор, как я стала предводительницей, грозовое племя никогда не терпело поражения на собственных землях. Для нас, видно, настали тяжелые времена. Сезон новых листьев на исходе, а котят у нас мало. Если мы хотим выжить, нам понадобятся новые воины. Но год только начинается. Наступит сезон юных листьев, будут новые котята. Может быть. Но пока мы будем обучать котят и готовить из них воинов. Пройдет много времени. Если грозовое племя намерено защищать свои земли, ему нужны новые воины. И как можно скорее. Ты ищешь ответ у звездного племени? В такие времена, как сейчас, нам очень нужен совет. Наши предки и воины должны помочь нам. Ты говорила со звездным племенем? Нет. Несколько недель я с ним не беседовала. Это было послание звездного племени. Только огонь спасет племя. Огонь? Но ведь все кошки боятся огня. Как он может нас спасти? Не знаю. Но таков ответ звездного племени. Ты никогда прежде не ошибалась. Пестролистая. Что сказала звездное племя, то и будет. Огонь спасет наше племя.